Лукашенко решил короноваться. Самопровозглашенный президент объявил большой тур по коронавирусным больницам страны и начал его с 6-й ГКБ в Минске. Свой визит он обставил с помпой, решительно войдя в красную зону с маской на подбородке и без перчаток. Видимо, Лукашенко решил следовать своим убеждениям до конца. Вируса бояться нечего, раз он невидимый. А вот на крышу больницы снайпера все же отправил. Оказавшись в красной зоне, нелегитимный первым делом напомнил врачам, что если те вздумают самостоятельно поехать в Польшу, обратно он их уже не впустит. При этом отправить медиков в соседнюю страну Лукашенко все же готов, если его об этом попросят сами поляки. Молодцы у нас, конечно, надо их под контролем всегда держать, но молодцы. Не обошлось и без традиционных сказок о фантастических зарплатах врачей, которые работают в красной зоне. Якобы они могут достигать 7-9 тысяч рублей, благодаря чему молодые специалисты получают возможность приобретать собственное жилье. Вот только в реальности картина несколько иная. Зарплата врачей и реаниматологов может перейти отметку в 7 тысяч только с максимальными переработками и лишь на бумаге до вычета налогов. Фиксировала все это цирковое представление на камеру верноподданная Наталья Эйсмонт, на которой, как на подопытном кролике, изучают действия всевозможных вакцин. Судя по ее поведению, побочных эффектов у медпрепаратов достаточно много. Власти жгут. В микрорайоне Лебяжий в Минске кто-то поджег кабинет председателя товарищества собственников. Инцидент произошел прошлой ночью. 5 неизвестных в масках проникли в помещение, развесили там бело-красно-белые флаги и разбросали бутылки из-под коньяка. В результате поджога пострадали документы, компьютер и мебель. Проникновение преступников в помещение запечатлели также камеры видеонаблюдения. Данный инцидент, кроме как провокацией, назвать никак нельзя. На прошлой неделе по приказу Мингорисполкома территорию микрорайона между домами 125 и 127 на проспекте Победителей превратили в настоящее гетто. Ее круглосуточно патрулируют сотрудники милиции. Сложно себе представить, что 5 посторонних смогли проникнуть в помещение, не обратив на себя никакого внимания патрулей. Важно отметить, что на днях администрация Центрального района Минска официально потребовала у председателей товариществ собственников представить данные о владельцах квартир, где на окнах висят БЧБ-флаги. Остается только надеяться, что два этих события между собой никак не связаны. В общем, ждем на провластных телеканалах новый сюжет про пьяную оппозицию, которая покупает коньяк на деньги чешских кукловодов. Как живут преступники Лукашенко? Пожалуй, намного лучше, чем 80% его мнимых избирателей. Так, скромный хоккейный тренер Коли Лукашенко, по совместительству организатор автопробегов в поддержку режима Дмитрий Басков, может позволить себе поменять надоевший особняк в Дроздах на более статусное поместье. Роскошная недвижимость в уютном местечке между Свислой, Чуминским морем и санаторием «Белорусочка» стала собственностью семьи Баскова за символические $400 тысяч. Примечательно, что рыночная цена жилья составляет более $1 миллиона, но для особенного покупателя ее хозяин решил скинуть цену втрое. Напомним, что скандальную известность Басков получил после конфликта на площади Перемен, который привел к трагедии гибели Романа Бондаренко. После этого в сети появилась аудиозапись, на которой предположительно тренер Коли обсуждает с подельником обстоятельства убийства. Теперь становится очевидно, что Лукашенко не остается в долгу за хорошо выполненное поручение. ОМОН будет наказан. В Генпрокуратуру Литвы подано первое заявление на расследование преступления силовиков по универсальной юрисдикции. Это заявление для возбуждения уголовного дела по факту насилия над владельцем цветочного магазина Максимом Хорошиным, которого еще в октябре этого года задержали во дворе дома в Минске, увезли в РУВД и избили там до тяжелого состояния. После случившегося он вместе с семьей уехал в Литву. По словам адвоката, который подал в Генпрокуратуру данное заявление, литовский закон позволяет проводить досудебное расследование и сам суд, если преступление было совершено не в Литве и подозреваемый не находится в стране. Обязательно присутствие заявителя, то есть жертвы. Если в деле есть прямые улики, суд по универсальной юрисдикции имеет право на вынесение приговора. Штаб Светланы Тихановской разрабатывает подачу и других таких заявлений в разных странах, куда выехали сотни белорусов, прошедшие через пытки со стороны силовиков. Данный проект был запущен в рамках Народного трибунала. Каждый, кто причастен к издевательствам над белорусским народом, будет привлечен к уголовной ответственности, а также объявлен международный розыск. Координационный центр проекта будет находиться в Вильнюсе. На этом у меня все. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, Twitter и Telegram. Берегите себя и живе Беларусь!